Так, это для тех, кто не знает, что делать мод на Кригобоп и вообще, что это такое. То есть Кригобоп это такое английское название вот этой вот вертушки. Вот этой вот здоровой вертушки. Да. У меня версия, ну, уже как бы с замененным модом, да. <coughs> Но в обычной GTA, то есть без модов, без вообще без всяких изменений, вот этот вот Люк да, закрыт, и вы не можете попасть внутрь. Ну, я могу, потому что у меня он установлен. Так нас не кикнул, ну меня. Вот, а так вы сможете забежать в него. Зачем этот мод нужен? Смотрите, очень. Ага. Зачем этот мод нужен? Вы с помощью него сможете залезть. Ну вот это скажем так помещение небольшое Тут человек 20 наверное может собраться человек 20 сюда может влезть